Зобрий день. Вітаємо. <рес> ну зараз <щас> скажи, що розкажу. Так, шановні гості, розпочинає з тобою, як я говорив, з творчої гостей пані Єрин. Художниці, я вже тебе розвілічував, так що він тут двічі про це говорити. Ще хочу сказати, що ми виєднали творчу майстерню, де пані Ірина працює, і... Творчим натхнением. Кочаневки. Классно. Вы видите, что тоже много кочаневских поездочек, кочаневской природы. Но я не буду забывать их. Ира, расскажи. Ну, тут э, три выставки уже. Вот, вот это было вот по уроку в Кочаневке. Тут две выставки совмещенные у нас было. Вот была графика зима в Кочановке. Очень много работ коллекции сейчас музея, ну, вот из этой выставки, в все в большом зале. И вот это была вот весна в Кочанифте, вот это тоже была выставка, это уже у меня, ну, как бы где-то тут у меня было пять персональных выставок. И сейчас вот мы там идем, вот у меня у мамы, она тоже, вот она, ей тоже очень тут понравилось, и она тоже сделала вот выставку вот последние годы, и она сделала вот эту вот выставку тоже в творчестве Качановка, вот в том зале, мы сейчас туда пойдем. Вот, ну, тут получается, вот, ми, вот, вот эти, вот, это тоже мои работы, цветы. А вот это все, это вот она делала вот год до войны, начала войны вот работы, и военное первое лето, вот мы сделали вот, это же первое военное лето было, да, тут выставка была? Да. И мы сделали вот ее выставку. И ей тоже тут все это очень нравилось, и она вот, ну, как бы работала. Да, ну как-то в семье вот у нас получилось, что вот жалко дедушка не дожил. Художник третьего поколения. Да, мне, ну, да. Она у нас такая выбрала традиции. Они лучше знают, чем ты, точно. Ну, кто знает, кто знает. Я просто хочу сказать, что действительно, я, например, дякую, что у нас была Каченюку, Ирину, Мене. Вот, и мы реализуем проект, потому что, поверьте, заповедник, весной с 1980 но ну, я хотела что сказать. Вот мама очень, ну, я тоже, я когда говорю маму, говорю мы, потому что мы были очень близки и все-таки вот как бы общего. Она очень любила ваш музей, просто вообще вот любила ходить там и все вот, ну, как бы вот. И у вас же очень много ее работ. Но нету работ, вот, связанных вот именно с Качановкой. Просто это заняло в ее творчестве большое вот, ну, место все-таки, это так, Качановка и Поэтому я бы хотела, бы, я точно знаю, что она была бы рада подарить вот музею вот эти вот работы. Потому что вот вы понимаете, ваш музей, мало того, что это лучшая коллекция все-таки, я считаю, в стране, ну вот, вот именно вот, ну, как бы вот этих современных, вот тех художников, которые вот, ну, благодаря вам их помнят. Потому что вот, ну, вот я сейчас, вот я у Лерман училась, вот я встретилась с ее работой. Вот она, она продолжает жить вот в ваших коллекциях. Поэтому я бы очень хотела, чтобы вот эти работы были все-таки вашей коллекции. Мне было бы очень приятно вот вам подарить. <свист> И вот если я как, как, эгоист, еще одну свою я хочу подарить. Ну, как бы, ну, как ну, как бы, ну, Потому что, вы знаете, вот такие люди, как вы, вы делаете вот художником бессмертия. Потому что вот художник умирает два раза. Один раз как человек, другой раз как художник. И вот, вот многие, вот я просто помню, вот я когда вот это же вот художники, вот моего детства, вот я помню, мама с ними общалась, дедушка с ними общался. И вот я с ними встречаюсь только у вас. Потому что, ну вот, а где вот, где вот еще сейчас можно их увидеть? Вот они как бы вот, вот это, вот самое страшное, это смерть, вот вторая, смерть художника, когда он вот в вот неизвестность уходит. А вы делаете, ну, величайшее дело в своей коллекции. Так что я буду так вот, ну, я спасибо, очень благодарим. Я думаю, что найдут достойное место в нашей коллекции, в нашей экспозиции, которые есть сегодня, которые будут завтра, потому что мы сейчас проектируем музей новый. Угу. Ну, Залы будут красивые. Я думаю, что такие красивые работы они да. будут радовать людей. Ну да, и мама была бы счастлива, конечно. Ну, да, да. В общем, я вам а очень... интересно. И очень кочановка, это вот ну, так это символично. Чтобы ну очень, ну да, и, это просто я именно эти выбрала, потому что она вот как бы она сама считала, что вот это, ну, как бы на Качановский цикл, это вот главное у нее работа, ее читались. Mm -hmm. И все-таки просто я хочу, чтобы они как бы все-таки, ну, в общем, остались в вечности. Спасибо так. большое. Да, Мы их тоже отметили для себя. Так, я могу их прямо это, сейчас да? срезать вообще и прямо вам отдать. Вот давай так. Нет, она это все зацепилась. Что там повыше. Нет, там надо просто, чтобы она вот отвалилась. О, все. И еще один грузик остался. Не хочет получилось. Хочет, хочет. Так, это вот она тяжелая. Так. Так, вот это. А, и двою. Да, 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 я не, я не забуду. <связываем> <связываем> спасибо, спасибо огромное. <друзья. связываем> вот это наш любимый. <связываем>

Боже, как Как замечательно. Шаг не Шикарно. Такая радость. волшебный натюрморт. Да. Вот. И, Когда за... музей пополняется новыми работами, тем более таких это известных класс. авторов, это да. просто да. какой-то... Ну, да, это... да, это... Да, еще одни жемчужины к вашей да, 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 да. Геннадий Степанович. Да.

あっちゅうこわせあこわせ。